السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Азур говорит: Хазрат Укаша бин Мухсан, да будет доволен им Аллах, был одним из сподвижников посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он был одним из главных сподвижников посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он принимал участие в битве при Бадре, сражаясь на коне. И он сражался с такой храбростью, что сломал меч во время боя. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подарил ему деревянный меч, и этот меч в его руке был подобен железному мечу. Позднее он всегда принимал участие в битвах, используя этот меч. Этот меч назывался Оон. Этот меч оставался у него до самой его смерти. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, послал ему благую весть о том, что он является одним из тех, кто войдет в рай без опроса. Во время битвы при Бадре посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Вместе с нами в этой битве принимает участие лучший арабский наездник». Люди спросили его: «Кто это, о посланник Аллаха?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Это Укаша бин Мухсан». Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, повествует, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: 70 тысяч человек из моей общины войдут в рай без спроса. Их лица будут сиять подобно луне. Услышав об этом, Хазрат Укаша бин Мухсан, взяв в руки свою накидку, поднялся и сказал: «О посланник Аллаха, помолитесь за то, чтобы я стал одним из них». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вознес мольбу со словами: «О Аллах, делай так, чтобы он стал одним из них». После него поднялся еще один человек из числа ансаров. Он сказал: «О посланник Аллаха, помолитесь из-за меня тоже». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «В этом вопросе Укаша Мухсан опередил тебя». Повествуя об этом событии, Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Из моей общины произойдут 70 тысяч человек,
которые войдут в рай без запроса. То есть, они будут обладать таким высоким статусом, что Всевышний Аллах по своей милости не станет их опрашивать. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек, что их лица будут сиять подобно луне. Хазрат Укаша сказал: «О посланник Аллаха, помолитесь, чтобы я стал одним из них». Толкуя этот хадис, Хазрат Мирза Башир Ахмад пишет: «Это маленькое событие, но, тем не менее, оно содержит в себе большое сокровище знания. Поскольку, во-первых, мы узнаем о том, что над общиной посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, простирается милость Всевышнего Аллаха. Духовные щедроты посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, достигли такого совершенства, что 70 тысяч человек из его общины удостоятся такого высокого духовного статуса, что по милости Всевышнего Аллаха в судный день они не будут беспокоиться о своем вопросе. «70 тысяч» означает также большое количество. Из этого также видно и то, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был настолько близок ко Всевышнему Аллаху, что после вознесения и мольбы Всевышний Аллах тут же сообщил ему благую весть о том, что Хазрат Укаша является одним из 70 тысяч этих людей. Возможно, Хазрат Укаша и не был одним из них, но тем не менее, благодаря мольбам посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он стал одним из них. В-третьих, из этого мы узнаем о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проявил высокую нравственность пред Всевышним Аллахом, и он сильно желал, чтобы люди из его общины обрели развитие посредством своих благих деяний. Когда другой сподвижник попросил его помолиться за него, он отказался в связи с высоким статусом этой группы сподвижников. Он обратил внимание мусульман на развитие богобоязненности в вере и в благих деяниях. Он сообщил им о том, что они могут обрести этот статус, если они уделят этому особое внимание. В-четвертых, это проливает свет на его высочайшую нравственность. Он не отказался вознести мольбу за этого ансара таким образом, чтобы разбить его сердце. Напротив, он сообщил ему о возможности обретения этого высокого статуса тонкой фразой. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, посылая разные отряды на битвы, ставил во главе их Хазрата Укашу. На 6-м году хиджры, в месяц Рабиуль-Авваль, он послал 40 воинов во главе с Хазратом Укашей для противостояния племени Бани Асад. Они ожидали их возле родника Гамар. Этот родник находился на расстоянии нескольких дней пути. Группа Хазрата Укаша в ускоренном темпе направилась к ним, чтобы удержать их от проявления дерзости. Однако они разбежались, узнав о прибытии мусульман. Этот мусульманский отряд возвратился в Медину без боя. То есть, мусульмане никогда не начинали войну без причин, как сегодня в этом обвиняют ислам. Хазрат Ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, повествует, когда была ниспослана сура Ан-Наср, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха,
повелел Хазрату Билялю провозгласить азан. После совершения коллективной молитвы посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, взошел на минбар и произнес проповедь. В своей проповеди посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «О люди, каким пророком был я для вас?» Слушающие ответили: «Пусть Аллах даст соответствующую награду тебе, ты очень хороший пророк. Ты для нас, как милостивый отец, сострадающий и дающий советы брат. Ты выполнил свою миссию пророка, передал нам откровение от Аллаха, призвал нас на Божий путь мудрыми и красивыми изречениями». Пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «О мусульманская община, если я совершил несправедливость по отношению к кому-либо из вас, то прежде чем все будут отстаивать свои права в день воскресения, пусть он встанет сейчас и получит от меня возмещение». Никто не встал. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, повторил эти слова 3 раза. Среди сподвижников присутствовал сподвижник преклонного возраста по имени Укаша. Он встал и, подойдя к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Пусть мои родители будут выкупом за тебя, о посланник Аллаха. Если бы ты не настоял, я бы не подошел к тебе и ничего не потребовал. После одной из битв я был среди мусульманского войска. Когда мы расходились, наши верблюды прошли бок о бок. Я слез с верблюда, чтобы, приблизившись к тебе, поцеловать твои ноги, но ты поднял свою палку и ударил ею меня по спине. Я не знаю, сделал ли это ты специально или хотел ударить верблюда». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «О Укаша, я прибегаю к защите Аллаха от этого преднамеренного удара. О Биляль, иди к моей дочери Фатиме и принеси длинную палку». Хазрат Биляль Хабаши, обхватив свою голову руками, воскликнул: «О посланник Аллаха, он желает кысас, возмездие по отношению к себе». С этими словами он пошел к Фатиме и, постучав в ее дверь, сказал: «О дочь пророка, дай мне длинную палку». Фатима ответила: «Сегодня не день паломничества и не день битвы. Что будет делать мой отец с длинной палкой?» Биляль ответил: «Мне неизвестно, что собирается делать твой отец». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выплачивает долги и покидает этот мир. Он хочет возмездия по отношению к себе. Фатима сказала: «О Биляль, кто же этот человек, который считает себя достойным взять кысас с посланника Аллаха? Дай знать об этом внукам пророка Хасану и Хусейну. Пусть они подойдут к этому человеку и используют свое право в отношении него. Пусть они не берут возмездие с пророка Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Как только Биляль Хабаши вошел в мечеть и передал палку святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, тот отдал ее Укаше. Увидев это, Хазрат Абу Бакр и Хазрат Умар, да будет доволен ими Аллах, поднялись со своих мест и сказали: «О Укаша, вот мы перед тобой, возьми свое возмещение с нас вместо пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О Абу Бакр, не надо, и тебе тоже, Умар. Аллах знает вам цену и ваше положение». После этого встал Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, и сказал: «Всю свою жизнь я провел вместе с посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним.
Мое сердце не позволяет, чтобы ты ударил посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Моя жизнь в твоих руках, и мое тело перед тобой. Бей по нему, но не бей посланника Аллаха. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Сядь, Али, Аллах знает твою ценность и намерение». Затем поднялись Хазрат Хасан и Хазрат Хусейн, да будет доволен ими Аллах. Один из них сказал: «О Укаша, мы являемся внуками пророка Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Если ты получишь свое возмещение с нас, то это и будет подобно возмещению, полученному с него». Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О свет очей моих, мои внуки, и вы сядьте. Аллах не забыл о вас, Он знает вашу ценность и намерение». После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к Укаше, изрек: «О Укаша, если собираешься ударить, то бей». Укаша сказал: «О посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, когда ты ударил меня, на мне не было одежды». После этих слов святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, оголил спину. Сподвижники громко плакали. Хазрат Укаша взглянул на белую спину пророка Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Его спина была подобна белой льняной ткани из Египта. Он тут же без промедления поцеловал его спину и сказал: «Пусть мои родители будут выкупом за тебя, о посланник Аллаха, кто же осмелится взять кысас с тебя?» Посланник Аллаха ответил: «Сделай то, что нужно для возмездия, или прости». Укаша ответил: «Я простил вас, надеясь на то, что Аллах простит меня в судный день». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Кто хочет увидеть моего друга в раю, пусть он посмотрит на этого человека». После этого все присутствующие сподвижники встали и, целуя его в лоб, сказали: «Поздравляем тебя, ты обрел очень высокую степень и дружбу с пророком Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним в раю». Таким был Хазрат Укаша, да будет доволен им Аллах, после того, как он услышал весть о приближении смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и использовал эту возможность для того, чтобы поцеловать его благословенное тело. В период халифата Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, он вместе с Хазратом Халидом бин Валидом отправился в поход для войны с вероотступниками. Хазрат Иса бин Амиля повествует о своем отце. Если он слышал азан из какого-то поселения, он не нападал на это поселение. Однако он атаковал такие места, откуда не доносился азан. Доехав до поселения Базах, он послал Укашу бин Мухсада и Сабита бин Акрама на разведку. Оба они были верхом на лошадях. Лошадь Укаши носила кличку Ар-Ризам. Лошадь Сабита бин Акрама звали Аль-Мухбир. В пути они столкнулись с Талихой и с его братом Сальмой. Они были разведчиками неверных. Талиха противостоял Укашу, Сабит противостоял Сальбе. Эти два брата убили сподвижников. Хазрат Абу Вакид Лиси повествует: «Мы, два всадника, отправились в разведку впереди мусульманского войска, и до прибытия Хазрата Халида мы находились рядом с их мертвыми телами. Хазрат Халид повелел похоронить их в их окровавленной одежде, в которой они обрели мученическую смерть. Это событие произошло на 12-м году хиджры. Еще одним сподвижником посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был Хазрат Хариджа бин Зайд. Он был из племени Хазрадж и рода Ахас. Его дочь Хабиба была супругой Хазрата Абу Бакра. От нее он имел дочь Умми Кульсум.
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сделал Хазрата Абу Бакра и Хазрата Хариджу бин Зайда побратимами. Он был вождем своего племени. Он был одним из великих сподвижников. Он принес свой обет верности в битве при Угбе. После переселения Хазрат Абу Бакр остановился в его доме. Он принимал участие в битве при Бадре. Он принял мученическую смерть, мужественно сражаясь в битве при Бадре. В этой битве он попал под град копий врагов и получил множество ранений. Когда Суфьян бин Умайя проходил рядом с ним, он сразу добил его, как только узнал. Он также изуродовал его тело и оправдал его тем, что он убил его отца Умайю бин Халифа. Он сказал: «Сейчас я уничтожаю лучших людей Мухаммада, и таким образом я утешаю свое сердце». Он также убил Ибн Каукаля и Оос бин Аркама. Хазрата Харджа похоронили в одной могиле с его двоюродным братом Хазратом Саад бин Рабия. Повествуется, что в день битвы при Ухуде Хазрат Аббас бин Абада, обратившись к мусульманам, громким голосом сказал: «О мусульмане, прильните к своему пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. То бедствие, которое вас постигло вас из-за ослушания его. Он всегда обещал вам помощь Всевышнего Аллаха, но вы не вытерпели». Хазрат Аббас бин Абада, сняв свой шлем и кольчугу, обратившись к Зайду бин Харджи, спросил: «Это нужно тебе?» Он ответил: «Я желаю того, чего желаешь ты». Сказав эти слова, они оба напали на врагов. Хазрат Аббас бин Абада сказал: «Какой будет наша отговорка и наше оправдание перед Всевышним Аллахом, если посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обретет боль и страдания на наших глазах? Нам не будет никакого оправдания». Суфьян бин Абд Шамс Сальми убил Хазрата Аббаса бин Абаду. Хазрат Харджа бин Зейд получил 10 ранений от стрел. В день битвы при Ухуде Малик бин Дашин проходил мимо в то время, когда Хазрат Харджа бин Зайд был смертельно ранен. Хазрат Малик сказал ему: «Разве ты не знаешь, что посланник Аллаха уже стал мучеником?» Хазрат Харджа ответил ему: «Если он и стал мучеником, то знай, что Всевышний Аллах жив и никогда не умрет. Ты же сражайся за свою религию». Хазрат Харджа имел 2 детей. Одним из них был Зейд бин Харджа. Он умер в период халифата Хазрата Усмана. Он имел и дочь Хабибу бин Харджа. Она вышла замуж за Хазрата Абу Бакра. На момент смерти Хазрата Абу Бакра она была беременна. Хазрат Абу Бакр перед своей смертью сказал: «Я надеюсь, что у меня родится дочь». И у него родилась дочь. Был еще один сподвижник посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по имени Зияд бин Лабид. Его мать звали Амра бинат Убайт Утруф. У Хазрата Зияда был сын по имени Абдулла. Он принимал участие в принесении обета верности при Угбе Сания. После принятия ислама, возвращаясь в Медину, он разрушил все капища идолов своего племени. После этого он уехал в Мекку, чтобы быть рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он оставался там до тех пор, пока посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не совершил переселение. А затем, после переселения,
посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он переселился из Мекки в Медину. Таким образом, он был и мухаджиром, и ансаром. Он принимал участие в битвах при Ухуде, Хандаке и других битвах. Везде он был рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во время переселения в Медину проходил мимо поселения племени Бану Бияс, Хазрат Зияд сказал ему: «Добро пожаловать, о посланник Аллаха!» И он предложил ему свой дом в качестве места проживания. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Предоставь свободу моей верблюдице, и она сама найдет место окончательной остановки». На 9-м году хиджры посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил в каждый район сборщиков заката. Хазрату Зияду был выделен район под названием Хазыр-Маут. Он пробыл на этом посту до периода халифата Хазрата Умара. После того, как он оставил эту службу, он переселился в Куфу на постоянное место жительства. Там же он и умер на 41-м году хиджры. В истории ислама засвидетельствовано, что в период Хазрата Абу Бакра движение за вероотступничество достигло своего пика, и люди стали отказываться платить закат. Вероотступником также стал и Ашхас бин Кайс аль-Унди. Для сражения с ним был послан отряд во главе с Хазратом Зиядом. Когда Хазрат Зияд совершил атаку, тот закрылся в крепости Нахир. Хазрат Зияд осадил эту крепость. В итоге Ашхас не выдержал и послал своих гонцов с письмом о том, что он откроет ворота крепости, если мусульмане гарантируют ему безопасность 9 человек. Хазрат Зияд передал ему следующее: «Напиши договор, и я поставлю под ним свою печать и подпись». После этого они открыли ворота своей крепости. Ашхас забыл указать свое имя в этом договоре, поэтому Хазрат Зияд отправил их в Медину вместе с другими племенами. Был еще один сподвижник посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по имени Матаб бин Убайд. Он не имел детей. Его наследником стал его племянник по имени Асир бин Курва. Хазрат Матаб бин Убайд принимал участие в битве при Бадре. Он обрел мученическую смерть в битве Явмираджи. В этой битве были убиты 10 сподвижников. Относительно этого события Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: «Эти дни были для мусульман очень трудными. Мусульмане постоянно слышали угрожающие вести. После битвы при Ухуде враги осмелели и стали открыто нападать на мусульман. В месяц Сафар на 4-м году хиджры посланник Аллаха подготовил группу из 10 человек под предводительством Ахсана бин Сабита. Он повелел им узнать о тайных планах курайшитов и сообщит ему о них. Перед тем, как эта группа была отправлена, к нему пришли представители племени Узиль и Кара. Они сказали: «Многие люди из нашего племени склоняются к исламу. Отправьте к нам своих людей, чтобы они научили нас исламу и сделали из нас мусульман». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, послал эту группу вместе с этими людьми. Однако позднее стало известно, что эти люди были лжецами. Они пришли, сговорившись с племенем Бану Лейхан. Они хотели отомстить мусульманам за смерть своего вождя Суфьяна бин Халида. За это они обещали племени Узиль и Кара большое количество верблюдов. Когда обманщики из этих племен прибыли в место, которое находится между Асфаном и Меккой, они передали тайное сообщение людям из племени Бану Лейхан. Они передали им, что вместе с ними находится группа мусульман, и поэтому им нужно поспешить.
Узнав об этом, туда прибыло войско из 200 человек. Среди них было 100 лучших лучников. Они окружили мусульман в поселении Ар-Раджи. В такой ситуации мусульманам было необходимо сопротивляться, а не складывать оружие. Сподвижники поднялись на одно из возвышенных мест. Неверные громким голосом предложили им спуститься вниз, чтобы не быть убитыми. Хазрат Ахсим, да будет доволен им Аллах, сказал им, что им нельзя доверять, поскольку они не выполняют своих обещаний. Затем, подняв свое лицо к небу, он сказал: «О Аллах, сообщи посланнику Аллаха о нашем состоянии». Одним словом, Хазрат Ахсим стал воевать с ними и вскоре был убит. Когда было убито 7 сподвижников, неверные вновь громко объявили: «Спускайтесь оттуда, и мы не причиним вам вред. Мы только захватим вас в плен, но не убьем». В живых еще оставались Хубайб бин Ади, Зайд бин Дасна и еще один сподвижник. Теперь они доверились им и спустились вниз. Они тут же крепко связали их. Третий сподвижник по имени Абдулла бин Тарик не смог вытерпеть и сказал: «Это ваше первое нарушение. Я не знаю, как вы поступите с нами в дальнейшем, и поэтому я не пойду с вами». Они стали избивать его и волочить за собой. В итоге они убили его. Таким образом, они отомстили за своего вождя. Для того, чтобы обрадовать курайшитов, они отвезли в Мекку Хубайба и Зайда. Там они продали их. Хубайба купили дети Хариза Амира бин Науфаля, поскольку Хубайб в битве при Бадре убил Хариса. Зайда купил Сафван бин Умайя. В конце концов, они убили и их. Еще одним сподвижником, принимавшим участие в битве при Бадре, был Халид бин Букайр. Хазрат Халид бин Букайр, Хазрат Аяс, Хазрат Акиль, Хазрат Амир – все эти 4 брата приняли ислам в Даруль-Аркаме. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сделал побратимами Хазрата Халида бин Букайра и Зайда бин Дасна. Хазрат Халид бин Букайр принимал участие в битве при Бадре и Ухуде. Он был одним из 10 человек, которых убили обманным путем в поселении Ар-Раджи. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, еще до битвы при Бадре послал отряд во главе с Абдуллой бин Джашем, чтобы остановить караван курайшитов. В этом отряде был и Халид бин Букайр. Он обрел мученическую смерть в месяце Сафар на 4-м году хиджры в возрасте 34 лет. Он стал мучеником, воюя вместе с Ахсаном бин Сабитом, Мурсадом бин Аби Мурсадом Ганви против племен Узиль и Кара в битве Ар-Раджи. Ибн Исхак написал: когда люди из племен Узиль и Кара вместе со сподвижниками дошли до местечка Ар-Раджи, они обманули их. Ар-Раджи – это название родника, принадлежавшего племени Узель. Этот родник находился на окраине Хиджаза. Эти люди подстрекали против мусульман племя Узель. Когда сподвижники находились в своей палатке, они заметили, что со всех сторон к ним направляются люди с оружием в руках. Они были готовы к мужественному сражению с ними, но эти люди сказали: «Клянемся Аллахом, мы не хотим убивать вас, мы хотим взять вас в плен и продать мекканцам за деньги». Хазрат Мурсад бин Аби Мурсад, Хазрат Ахсан бин Сабит и Хазрат бин Букайр сказали: «Клянемся Аллахом, мы не можем доверять неверным». Таким образом, они стали сражаться с ними и обрели мученическую смерть. Хазрат Хасан бин Сабит в одном из своих стихотворений написал: «О, если бы я сражался в битве Ар-Раджи вместе с Ибн Тариком, Зайдом и Мурсадом, однако лишь желание не приносит пользу человеку».
Если бы я был вместе с ними, то я спас бы своих друзей Хубайба, Ахсима и Халида. Это были те сподвижники, которые пожертвовали собой ради сохранения веры и религии. Они обрели довольство Всевышнего Аллаха. В одном из своих писаний Хазрат обетованный Мессия мир ему написал: «Мы благодарим Всевышнего Аллаха, который благодетельствует человеку и удаляет его печаль. Мы приветствуем его посланника, мир ему и благословение Аллаха, являющегося вождем джиннов и людей. Он обладал святым сердцем и тянул людей в рай. Мы приветствуем его сподвижников, которые бежали к роднику веры, подобно жаждущим людям. Посредством своих совершенных знаний и деяний они излучали свет во время темных ночей». Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Эти сподвижники были львами днем и аскетами ночью. Они были звездами религии. Ночной аскетизм означает, что они поклонялись ночами и обрели довольство Всевышнего Аллаха. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность улучшить свои знания и практические деяния. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность улучшить уровень своих ночных богослужений. После пятничной молитвы я совершу заупокойную молитву Джаназа Гайб в отсутствие тела покойного по уважаемому миссионеру из Уганды господину Исмаилу Малагала. Он скончался 5 мая 2018 года до пятничной молитвы в возрасте 64 лет. Инна лилляхи, ва инна иляйхи роджун. Господин Исмаил Малагала родился в 1954 году в округе Маккону в Уганде. Его родители были христианами, поэтому и он с детства исповедовал христианство. Его свояк, господин Хаджи Шуайб Насир, был мусульманином Ахмади, и он часто встречался с ним. Затем у него возник интерес к исламу. В 1978 году он принес обет верности и вошел в истинный ислам Ахмадият. После принятия ислама он сказал господину Хаджи Шуайбу Насиру о том, что у него с детства было желание стать священником. Он сказал: «Теперь, после того, как я стал мусульманином, смогу ли я служить исламу?» Он ответил ему: «Да, теперь ты можешь служить исламу, посвятив этому свою жизнь». В то время господин Мухаммад Али Кахира, который в данное время является амиром Ахмадийской мусульманской общины Уганды, только что окончил джамию Ахмадия и прибыл в Уганду. В 1980 году он подготовил господина Малагала и еще 5 юношей для отправки их в Пакистан. Таким образом, он стал учиться в джамии Ахмадия Рабва в специальном классе. Он окончил свою учебу 1 марта 1988 года. Бывший ректор джамии Ахмадия господин Мир Махмуд в отношении его учебы написал следующее. Что касается его учебы, то он слаб, однако он очень послушен, подчиняющийся, проявляет смирение и любит богослужение. Он имел привычку часто встречаться со святыми людьми и просить их, чтобы они помолились за него. Он с большим трудом и старанием учился в джамии Ахмадия. Когда в 1984 году, когда Хазрату IV халифу обетованного Мессии
да будет милостив к нему Аллах, пришлось совершить переселение из Пакистана, он был одним из тех, кто с большим мужеством выполнял порученное ему дело. Нынешний ректор Джами Ахмадия, господин Мубашир Аяз, пишет: «Мы учились вместе с ним в Джами Ахмадия. Он был молчалив и обладал добродетельной природой. Он был одним из тех, кто поклонялся Богу с особым интересом. Его особенным свойством было подчинение. Я был старостой и всегда видел его подчинение и смирение. Он был большим любителем футбола. В 1988 году, после окончания учебы, он был назначен миссионером общины Уганды. Он служил во многих общинах в качестве миссионера. В 2007 году он побывал в Пакистане вместе с двумя миссионерами. Они редактировали перевод священного Корана на угандийском языке. Они сделали эту работу за 3 месяца. В период своей учебы в Джами Ахмадия он был слаб в знаниях, но в дальнейшем он увеличил свои знания. Он отправлялся на велосипеде на длинные расстояния с целью проповедования. Его супруга умерла в то время, когда он находился в поездке. Ему не смогли сообщить об этом, и поэтому она была похоронена в его отсутствии. Вся его жизнь прошла в служении религии. Он был мягкосердечным и сострадательным к другим людям. Он всегда заботился о бедных и беспомощных людях. Он самозабвенно любил институт Ахмадийского халифата. Он считал своей обязанностью послушание халифу времени. Такую любовь я видел у всех африканских миссионеров, но у него она проявлялась особенно. Амир Ахмадийской мусульманской общины Уганды господин Мухаммад Али Кахира пишет: «Покойный был образцовым миссионером, он обладал добродетельным сердцем, он был призывающим к Аллаху и преданным служителем религии. Он никогда не жаловался, несмотря на множество своих проблем. Он всегда служил религии. После смерти первой жены он женился во 2-й раз и спустя некоторое время в 3-й раз. Одна из его жен пишет: он был любящим, мягкосердечным и всегда благодарным Всевышнему Аллаху. Его дочь пишет: мой отец был очень милосердным и снисходительным человеком. Он всегда удовлетворял наши нужды. Он всегда призывал нас поступать согласно исламу. Покойный оставил 2 жен и 9 детей. Пусть Всевышний Аллах простит его и окажет ему свою милость. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы его дети всегда поддерживали прочную крепкую связь с общиной и институтом Мухаммадийского халифата.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.